Здравствуйте, меня зовут Саша, мне пять годиков. Когда меня еще не было, моя мама решила пожениться на моем папе. А потом появился я, и мы часто вместе гуляли. А однажды мама с папой сильно поругались, они очень кричали, мама плакала. Мама сказала, чтобы я ждал в другой комнате, а мне было страшно одному. А скоро она вернулась совсем грустная и даже тарелку разбила, а я маму жалел. А теперь папа только постоянно сердится и с нами больше никогда не дружит. А мама приносит еще домой большие сумки, и папа ей совсем не помогает. Папа почему-то постоянно спит, а когда просыпается, то кричит и что-то все время просит. Мне не нравится мамин телефон. Он когда звонит, мама плачет. Я не знаю почему, но это из-за папы. Однажды папа не пришел домой. Мама сказала, что он стал космонавтом и в космос улетел. Там папа здоровается с пришельцами и ходит пешком по Луне. А в садике ребята часто не хотят со мной играть, а я играю с ракетой, которая похожа на бабину. Он на ней летает в космос, а там папа трудится. А его еще не бывает дома, потому что он должен быть здоровым и много тренироваться. А пока папы нет, мы с мамой любим смотреть на звезды и петь песни. И когда я вырасту, я построю большой дом, там я буду жить с мамой и кошкой-няшкой. А потом папа вернется домой и будет с нами всегда-всегда и никогда не улетит.